став ранок уже не зовсім ранок 3 травня ми зараз я вже вчора розказував ми, а сейчас я розкажу трошки про друге трошки хочу розказатись случаем а. про тенты оцей тут тент тут. тера інкогніта я купив його Дуже хороший тент. Назад. Я його буду використовувати тільки для стаціонарних стоянок, типу як в Криму. Ну тепер не знаю десь місто Крима. Тобто на тих місцях, де не треба кожен день переходити на нове місце, щоб не тягати його, щоб не зношувати. А обично я використовував другий темп. Ось залишилась тільки половинка, ось такий обичний синій поліакелиновий О, Ми його зараз розрізали пополам. Кусочек 2х3 метри який ми завершуємо лісоп'єм а, а зараз я в путі приїхали і я купив новий такий же тент 3х4 метра. з такими железними дырочками по краям ну його треба буде трошки укріпити. хоча як для обічних походів достаточно То, за 90 гривень купив таку вещь ну, коротше шара якщо буде можливість, я ще один такий куплю Ну, кстати, вот это один из предметов, который я всегда беру с собой в поход. Он важит примерно там 700 грамм, может даже меньше. мне не легкий. Ты даже легче, наверное, чем и был. Тут и касящие протянута в этот. О, он нормированный по краям матузочки капроновой. Ну и заодно еще расскажу за раз трошки про другую вещь. Спальный мешочек. Важность 1 кг, купленный в метра по акции за 100 гривен прошлой осенью, то есть 2013 года. А потом я ще парочку купил вообще по 50 гривен. Вот. Він самый обычный. Внутри синтетика и снаружи синтетика. А прокладка синтепонова. Из-за этого получается, что вот так в нем спать голяком не очень хорошо. Поэтому я использую внутри вот такие вот вкладыш, они в форме гробика, из обычной ткани, из которой делают эти самые простыни. Чем удобно, что они дополнительно согревая и спальник не надо стирать. То есть спальник вообще никого не стирается, стирается только вот это вкладыш. И в нем у спать можно даже голеньким, будет уже хорошо. кстати вот, вот спальник с этим вкладышем вытримывает температуру. Ну если спать одетым в штанах и в свитере, то где-то до, до минус 5 можно спокойно. Ну то так, конечно, лучше это где-то до нуля. То есть так вот смотря какая то земля, промерзла мерзла, тогда, конечно, прохладнее намного, тогда надо два два слоя шмоток одевать, трое носков теплых и будет вообще отлично. Ну и палатка вот. Кое-чего про палатку, да можно будет отдельно рассказать. Палатка тоже обычная, самая. ее за 130 гривен в строительном магазине. Вот эту палатку хорошо использовать вместе с тем обортим, оборцим, и тогда нормально просто защита от дождя. Вот. Так как например сегодня было, нам было дуже доброе. Короче говоря, пляжная палатка. Да, да. колы идет дощик, под этим темпом будет очень хорошо. Особенно если <laughs> есть вот такая колодочка. Мы... Уже несколько раз нам выпадало, когда была хорошая колодочка, и да. можно... Надо было. не лениться всегда до сих да, носить с собой колодочку. Ну вот, это самое, значит, палатка цель полтора кило. Никаких специальных супермодных снаряжений я на использую. Единственное, что сумка, сумка для велосипеда я купил хорошую. Тем более я их купил две, ну камера 60, но про нее я тоже отдельно потом расскажу, будешь подруг. вот так пока очки обзор пока будет достаточно про инструменты я тоже я как потом расскажу а в качестве посуды, как вы уже бачил мы используем кружечки вот. одна в одну сложим, 4 кружки, все хватает вполне Сегодня у нас трошки прохладненько. Это слово. Ну, думаю, что потом будет лучше. Дальше будет лучше. Главное, что дождя больше не будет. Потом вроде бы на сегодня хватит. С нашего строчка. Вот там эта хрень, которой машины дырчала. И тут наша дорога будет сейчас. Мы проехали до развилки и поворачиваем Да и дорога туда идет. Пиздец Спускает Это капец А что же это может быть, я не понял Спускает где-то возле соска И подожди, а ну подожди, подожди, что тут? Тут наружное отклеилось, но внутри держит. Видишь? Так, у нас мы устранили прокол очередной. И движемся вниз. И вот там наша дорога будет. Так, вот там где-то наша дорожка. Вот она уже идет на гору, там поворачивает, заворачивает. Расчехляется дерево за... Вот, белая машинка там поднимается, то ли спускается, и только что якийсь Бобик сюда поехал. И вот там, где, где вышка теле, телефонная, где-то туда нам ехать надо. Зато Седой на 20 километров ближе, чем по Асфальту. такие тут круче. Все обрывы состоят из-за такого песчаника, из известкового нога какого-то. Короче, песчаник и известь такими слоями. И там дорожка идет одна туда, одна заворачивает у нас сюда. 8 мы спустились. Там что даже забетонировано, непонятно. Может тут колось мост был каменный. личечка полная задача. там тоже какие-то каменистые выступы вот еще одна очень важная часть процесса походного у нас насобиралось 4 проколотых камеры и мы сейчас их будем выколбасивать вот они все лежат на поготове сейчас будем клеить нашли водичку, чтобы побулькать набулькало 4 дырочки Абсолютный. Да. Так что поход состоит не только из костровых палаток, а да. из из всякого миру. дерьма. Много грязных рук. Да. Тут я, короче, забыл показать. Сегодня мы латали покрышку, изнутри толстую латку наложила и должна держать, по идее. А если не будет держать, то придется преждевременно завершать поход. А пока что нам получается километров осталось 160 где-то до Чернівців. до а Чернівців уже доехать, а да. Треба ж до Чернівців хотя бы уже доехать. Там поставить метку на карте. Здесь мы уже приближаемся до вершины по Серпантинчику. это Маленькие Карпаты. Тут такие этот... Каньон охрененный. А вот и струмочек дзерчить. Вот он сюда идет. А ми його по серпантіну обошли і знов зустріли. Мнялись наверх. Тут такий цікавий хуторок. Село якесь наче. На карті я такого не пам'ятаю. Це хуторок якийсь. Тут кругом руїни всякі. И вот так наш... Люди уже сами подказывают дорогу и питать не надо. Вот это мы едем. Нам показали самую короткую дорогу. И мы ею едем. После цієї глинистой-грунтовистой дороги получится. Дальше будет его И мы выедем прямо до электростанции. Причем там через речку еще один новый мост недавно сделали. Поэтому никакие GPS этой дороги еще не знают. Мы будем первооткрывателями среди путешественников, правильно? Вот мы видим кошмарную Новоднестровскую ГЭС, которую еще не видел ни один этот воды А мы увидели и добрались. Дороги непроходимые, есть нечего, все сломалось, но здесь живут люди, вон. И даже многоэтажные дома есть. Хацапетовка. Новоднестровск, да? Ну вон он, вон Так, оце видно Новодністровську ГЕС Ми вже приближаємося к ней. Якщо она простая, то наверное тут кілометрів пару, а нам їхати ще наверное, до хрена. Я не пойму куди їхати, тут дороги різні Там якась какая-то телевизионная, Ми вышка стоит. Ну, а, там вдоль берега мы будем ехать переговоры, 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 переговоры. а сейчас мы будем выезжать на бетоний а там дальше вроде даже асфальтий за горизонтом видно вот мы приближаемся к железобетонию это бетонки сходятся да нам туда это так спуск был, у меня жуши заложила. Вон мы спустились, аж оттуда хрен знает откуда. И вот здесь, по-моему, вот мы приближаемся до самой ГЭС. Мы продолжаем приближаться до ГЭС. Так що це ми застрелили хлопців із Вінниці. Вони їдуть в другу сторону, поэтому нам не по путі. А, -а, -а. якийсь такий мостик інтересний, трубно пішохідний Хотя мы подъезжаем до Днестровской ГЭС И тут у нас знак Я еще ни разу не снимал себе на фоне цього знака Сейчас попробую еще сделать красивую фотосессию Вот так Итак, мы торжественно пересекаем этот наш очередной рубеж Мы это сделали Вот так Невецкая область наверное материал добывали на ГЕС, для дороги. дороги вот. разница уровень конечно охрененная Недавно уровень недавно выполнилось 25 років Это мы зараз на дамби такая разница уровень охрененная уровней Край и не удастся заснять, но в общем она сравнительно новая получается. Открыта уже в часы незалежной Украины, а, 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 может и как раз перед самой Сегодня нам везет на монстров. Еще, опа, это, наверное, иностранец. Добрый день, Добрый. Эй, Мы мы местные, местные. А, Украин, А я с Польский. Польский. Да. Куда идете? С Киева. С Киева. Киев, Рахив, тысяча километров. Рахив? До Рахива, да. А, то ли что нет, вы до Рахива до доедете? Да. да. Полз проехали половину. И то по двух дней проехали? Мы едем уже тиждень. Семь дней, да. А ты сколько едешь? Ja äh, 4 ty <g shake> oh, już, użył. Taki mantrywnik Tak, Jak dużej i ten. Ja jeżdżę z północna siewierna Polska. Polska tam tam skąd ja żyję. Mazury tam jezera i tak. Cześć Polsze nasza Styna Wschodna. Polsze tak przez Karpaty, Karpaty na ringsu. Сегодня много а, встреч таких. Ну вот когда нам откроют визы, безвизовый въезд, тогда мы тоже будем ездить. По всему. Я знаю. Но... Потому что я был в Швейцарии, в Греции, ездил и... Э, и но, а сейчас там э, бах. Чап визы за каждым разом. Да. А. А, а в Швейцарии вообще, как поехал, то там содрали по полной программе. Ну да. это... -а -а. Тут тоже есть много... do Smatryta da. da, co za ludzie. Da, where you from? E... Dla, dla mnie na Ukrainie, tak. Dla na mnie na Ukrainie. No. <grymne> z każdym można po, po, po hawaryty, bo tu język mowa jest podobna, no, to problemu nie no, no, to nie wiem jak wam, ale dla mnie to było już sehodnia, to tak e... dwa razy już był w domu na kawę po pogawaryty po super ludzie przyвіт tak tak ale tylko na selach nie w selach w horodach nie boć obrzędny w horodach bo всякі люди є погані ja ja znam my teraz w w restoran w w tak tak jest takie średnost tak hero

Вокзалы. Вот мы проехали в Европейскую часть Украины. Тут колодец такие классные цивильные и кружечка даже высочу Вот это называется ломаченцы, ломаченцы. И тут железная дорога, которую, кажется, и наверное восстанавливает зараз. А может наоборот разбирать Я сижу на бревне. В дубовом лесу и на огне смолю колбасу. Вот. Только не могут колбасы стоить дешевле мяса. Ну это заготовка такая. Ну вот мы отъехали от Новоднестровска. Километров 7. наш лагерь, да. Тут такой замечательный дубовый лесок. Вот мы нашли, как всегда, колодочку для удобства сидения. Костер будет сегодня маленький, потому что сегодня тепло и сухо. Там Игоря палатка, моя достойка будет. Once in a lifetime If you ready or not, you do it once in a lifetime If you ready or not, you do it once in a lifetime Once in a lifetime Once in a lifetime